Добрий вечір, це канал Бізнеси, і програма Своя справа. Сьогодні ми будемо говорити про той сюрприз, який Росія неприємно подарувала Україні у вигляді, е, пане Олег, гість програми президент корпорації Володан Олег Свинарчук». Як О, це, я, цей чий. збір називається? Утилізаційний, так? Утилізаційний збір. в Росії. Я просто, щоб бути точним, хотів вас уточнити: утилі... утилізаційний збір Росія впровадила з 1 вересня. І... Е, Тут питання виникає для вас, як президента великої корпорації. Ми знаємо, що Україна не такий вже великий автовиробник, насправді, порівняно з Росією або там країнами Європи. Перерахувати наші автомобільні підприємства можна по пальцях, але ми знаємо, що ваша корпорація досить успішно вела бізнес, ну зокрема в країнах СНД, в тому числі очевидно, і в Росії, де корпорація Богдан, якщо я не помиляюся, будувала завод чи збудували завод. Вы знаете, то, что произошло с 1 сентября, уже получило название там, «Автомобильная война» и вот это прочее. Так «Автомобильная Но я хотел бы подчеркнуть, что это со стороны России проводится жесткая политика по защите своего производства и развитию автомобильного производства. До последнего момента, до вступления России в ВТО, Россия имела защитную пошлину на импорт автомобилей до 35%. В связи с вступлением в ВТО пошлины были снижены до 25, однако исходя из того, что э, практически все крупные компании начали строить заводы, э, им была дана возможность э, в виде вот, введения утилизационного сбора значит, переходный период по снижению пошлины продлить практически до 2020 года для того, чтобы завершить целую программу развития тех предприятий, которые были начаты, строительство которых было начато за последние пять лет. К сожалению, в Украине значит, с 1992 года мы наблюдаем противоположную ситуацию. Она заключается в, индустриализации, в деиндустриализации страны. И если говорить о тех технологиях, которые мы имели после распада Советского Союза, и космические, и судостроительные, и авиационные, и прочие, практически мы сегодня их лишились. Поэтому то, что сделала Россия, это вот как раз защита собственного производства всеми возможными методами. И в рамках СОД, кстати, введение утилизационного сбора или внутренних сборов это позволительно, и они таким образом защищают свой рынок. Это, понятно. Вот э, тут можно вставать на позицию России, что так действительно сделали правильно. Мы сейчас говорим о про пророссийский интерес. Вы знаете, Мы говорим что, про интерес что касается, вашей корпорации. Что касается, вы знаете, вот это один из я начал как раз вот с, пози, с политики такой деиндустриализации, а, к сожалению, и первый кризис 98 -й год и 2008 -й год, когда практически во всех странах были э, целый пакет мер принят. Это Европа, несмотря на то, что входит в Всемирную торговую организацию Америка, Азия, они защищали собственное производство. И таким и развивали собственный рынок для Украины ничего этого не было сделано, поэтому мы где-то и задержались и в развитии. И то, что происходит вот особенно сейчас в связи с тем, что от нас закрывают российский рынок, с учетом того, что украинский рынок он сегодня находится на уровне 2002 года. Конечно же, это большие потери, скажем, предприятия корпорации. Для корпорации Значит, я хочу веки сказать, показано, что сегодня предприятия корпорации работают три дня в неделю. Если мы запланировали в этом году продать в Российской Федерации порядка тысячи автобусов, то будет продано, дай бог, порядка 400. Если мы запланировали продать порядка 20 тысяч легковых автомобилей, то будет продано порядка 10, это знач... 10 тысяч. Это означает сокращение, во-первых, рабочих мест, это сокращает снижение заработной платы, это... В принципе, исходя из того, что корпорации и так находятся в состоянии достаточно большой убыточной деятельности из-за того, что мощность у нас загружена на 15%, все это приводит, конечно, к самым серьезным негативным последствиям. Пане Олеже, а доля вашей продукции рынку сбуту из стран СНД, самой в России, сколько складала? Здесь где-то порядка 50% общего объема производства мы реализовывали в России. Це з якщо брати в цілому ринок збуту з підружності незалежних держав, ваша продукція складала це. Це львіна частина туди, від цього об'єму. І ще процентів 20 це країни, значить, Средньої Азії Білорусі. Все ж таки, ви не хочете вживати слово війна, я так розумію. От ви говорите, Росія захищає свої інтереси. Я розумію, що вона захищає свої інтереси, але Україна мала б з такої позиції теж виходити захищати свої інтереси. Як вам, як вам бути в цій ситуації, коли ну, для вашої продукції створюються несприятливі умови ну, зокрема на російському ринку? Ви знаєте, За останні 10 років, благодаря закону о стимулировании автомобильной промышленности, который, к сожалению, закончил свою деятельность в 2008 году? в Украине были созданы два больших завода. Это в Закарпатье, который производит «Шкоду», и значит, завод в Черкасах корпорации «Богдан». Одновременно развились достаточно большое количество автобусных производств. Но, к сожалению, вот в связи с вступлением в, во Всемирную торговую организацию, когда снизились защитные меры и, в принципе, вот отсутствие стимулирования производства привело все к тому, что мы находимся абсолютно в беззащитной ситуации и неконкурентоспособной ситуации по сравнению с нашими и российскими коллегами. И, скажем, сегодня Казахстан серьезно развивает свой автопром и дают специальные льготы и преференции. И мы на это обращали внимание и правительство, Чи и увагу и когда? практически <связываем> постоянно, потому mm -hmm. что вы знаете, когда, скажем, э, мы знаем, приезжают наши коллеги из Белоруссии, приезжают не просто производители, а вместе приезжают с ними государственные лизинговые компании и дают э, значит, ресурс. То есть покупайте нашу технику, причем не по предоплате приезжает к нам, а э, наши государственные лизинговые компании будут финансировать этот проект, и вы с ними рассчитаетесь там за 3, 5, 7 лет, то у нас такого ресурса нету. Плюс стоимость ресурсов. Вы говорите ресурсов. Зараз буквально про масс, да? Я говорю, и, я говорю про практически все компании имеют такую поддержку. И, скажем так, европейский банк, не европейский, а значит, банки реконструкции и развития Восточной Европы тоже предлагают таким образом и компонентную базу через кредитование. Когда значит, Россия помогала своим предприятиям до введения утилизационного сбора тем, что на сданный автомобиль получался сертификат, и он зачитывался там, в размере 50 тысяч рублей при покупке нового автомобиля, произведенного в Россию, когда компенсировались процентные ставки при покупке автомобилей, произведенных в, в стране. Таких мер поддержки и защиты у нас, к сожалению, не было, хотя мы обращали внимание на... То, что это, это, это то, что может позволить сохранить рабочие места, то, что значит сохраняет занятость, что развивает вот этот эту отрасль и самое главное автомобилестроение, хочу еще раз напомнить это и наука, это технологии, это университеты, это это скажем так добавленная стоимость то во что не хотелось бы отсутствие чего сразу является заметным и вы знаете превращаться в сыревой придаток это то, что происходит, когда мы можем торговать только, скажем, сырьем. Не хотелось бы. Мы обращали на это внимание, но, к сожалению, значит, больших результатов нам не удалось до сих пор добиться. Я так понимаю, что для вас же закрылся рынок, ну не закрылся, а стал складнейшим для достижения не только рынок России, а Митного Союза в целом. Безусловно. Что вы собираетесь делать? Ну, я, принаймне из министра профильного, Українською Петро Порошенко я почув, який має відношення до вашої корпорації. Давайте визнавати, називати речі своїми іменами. Він сказав, що він запропонує росіянам чотири варіанти вирішення цієї проблеми. Е, я важко собі уявляю, насправді, як перебуваючи в здоровому глузді, російське керівництво піде на поступки заради того, щоб подбати про, про українську автомобільну промисловість. Вы знаете, мне сложно комментировать э, э, чьи-либо действия, особенно, э, значит, э, э, чиновников, потому что позиция, и ну, если говорить уже, и, и такой экскурс в историю, э, после Второй мировой войны, когда э, основные, до, были основные центры э, автомобилестроения Европа, Америка, э, и, значит... Э, Появились новые свободные страны, получившие независимость Индия, там, далее уже Китай, Малайзия. Приоритет развития автомобильной отрасли не ставился под сомнение. Как это достигалось? Безусловно, защита рынка. Скажем, в Индию буквально до сих пор, по-моему, там еще 40-60% пошлина на ввоз. У нас же это становится определенным таким дискуссионным значит, понятием, когда, вот, понимаете, давайте, может быть, дадим приоритет импорту, что-то, а когда получается, или баланс, уже у нас отрицательный торговый баланс, какой год, понимаете, только из-за чего, только какие-то временные меры позволяют это выровнять, то вот это отсутствие, скажем, вот этой идеологии индустриальной, Uh, ну Дай Бог, щоб удалося зробити міністр, скажімо, і. Или... Ми до цієї ідеології підійдемо. Це надзвичайно важливе питання і цікаве. надзвичайно, Йо Можна розкладати на багато інших питань. Я питаю, Чи знаете вы про те кроки, про які не бы Я, вы знаете, вот я, себя, я, я, себя, ставлю э, на позицию россиян. Они не скрывают. Мы защищаем собственное производство. Это зрозуміло. Мы им говорим, а давайте поставим и, на место украинцев, что мы можем запропоновать. Э, я знаю, что сегодня уже Украина ратифицировала зону свободной торговли с Россией. Из Однако СНД. Из СНД, так. извините. Значит, но э, есть следующая позиция, что ну, нечего, наверное, говорить о том, что мы можем сделать, не сделав. Нужно сделать. И как, в общем-то, это абсолютно нормальный. Мы с этого с вами начали, вы что знаете про эти защита. Оппозиции? Я, вы знаете, я не знаю. Ага, вы, наверное, не я знаете, не знаю. И... Я знаю одно, что для того, чтобы, значит к тебе прислушались нужно сделать определенные действия и потом уже может быть какой-то скажет минимум, вот э, ну вы знаете я считаю что э, по территории по населению украинский рынок очень большой и в принципе он интересен можно говорить он интересен всем я же вам говорю каким образом скажем э, и лизинговые компании зарубежные готовы давать здесь, и реализовывать здесь технику однако Значит, с точки зрения любых мер или, скажем, реакции. Надо скажи, чтобы я тебя увидел. Необходимо тоже защищать э, производство. Необходимо и вводить, повышать пошлины. Необходимо вводить улитилизационный сбор. После этого, конечно же, с, скажем, с теми странами, где у нас есть законы э, или где договоренности о э, беспошлиной торговле, где есть понимание, где есть взаимный, так сказать, учет вот этих вот факторов, нужно как-то договариваться. Это мое мнение, абсолютно. Оно может быть, не знаю, насколько, как оно пересечется. з мненням того чи іншого руководителя. наступне питання стосовно е, несподіваності цього моменту. Я маю на увазі введення утилізаційного збору. Е, я більше ніж переконаний, що українські фахівці та, і принаймні ті, хто орієнтувався на російський ринок, знали про подібні кроки, які вживатиме Росія з 1 вересня ну, після вступу в всесвітню торговельну організацію. Е, чи знали ви про це раніше і чи готувалися до ну, таких обмежувальних заходів? Ну, тут э, очень интересный вопрос. Я, я хочу сказать, что Россия вела, возвращаясь к что называется к истокам, позиция по введению утилизационного сбора, я так понимаю, и в России тоже возникла не так давно или там идея это был ответ на снижение пошлин с 35% до 25%. Еще раз, и поэтому, как только российский автопром просчитал последствия этого снижения, казалось бы, небольшого, если я вам хочу сказать, что в Украине сейчас пошлина от 8-10%. Мы ее снизили с 25% сразу же на 10% при вступлении, немедленно, причем без всякого переходного периода. По договоренности с ВТО Россия тоже должна снизить пошлины до 10-15%, но к 2020 году. Когда они просчитали позицию, вот что для них означает снижение пошлины с 35% до 25%, они обратились к президенту, к премьер-министру России, я имею в виду, они это автомобильно, значит, представители автомобильной промышленности, и сказали, что у них в принципе при такой защитной мере возможности развить и модернизировать автопром достаточно невысоки. Поэтому те программы, которые они запланировали, они не будут сделаны. Ответ на это родилась вот именно позиция, которая по нормам ВТО является возможной, а именно введение утилизационного сбора. Но, скажем, если говорить о В сроках, коли ми узнали о том, що це произойдет, це совсем небольшой промежуток времени, це буквально два місяці, То То где більше. Я дізналася про це за два місяці до того. До введення, звісно. Тут виникає питання конкурентноспроможності української продукції. Ну, якщо перед нами закривають там, російський ринок, ну, не закривають, а роблять його, скажімо так, менш досяжним, ніж до того. То може питання в. конкурентоспособности на інших рынках. Знаете, я вам скажу уже, наверное, для того, чтобы пощупать, скажем, стоимость нашего среднего автобуса на российском рынке составляет э, при, в среднем где-то в районе 50 тысяч долларов. При введении, уже при суплатой э, э, утилизационного сбора, Реалізаційна ціна має бути 70 тисяч доларів. Ви можете представить, яка -то ну, суті? тобі запросили через те, що ми не, не хотіли говорити про легковики, які постраждають менше, ніж більше машинобудування, зокрема автобусне. 70 тысяч. Вы стоите на конкурентном Мы российскому... становимся неконкурентоспособными. Несмотря на то, что... С кем вы это там? Наши традиционные конкуренты это ПАЗ, это значит целый ряд производителей. Но в основном наверное это все-таки продукция Горьковского автомобильного завода. Их цена, они не уплачивают этот утилизационный сбор. Мало того, что они без этого утилизационного сбора, потому что он у нас нет, продают это все на рынках и СНГ и Украины в том числе. Поэтому здесь вот есть, конечно же, элементы и дискриминации в том числе. Поэтому, в принципе, речь идет сегодня по автобусной и группе грузовых автомобилей увеличение такого скрытого, скажем так, повышения цены на где-то до 30%. А на других рынках вы не пробовали продавать свою продукцию? Там, где туда лицензии? Вы знаете, что касается автобусов или троллейбусов, здесь очень затратна логистика. И, скажем, можно, наверное, продавать, потому что качество у нас, у нас позволяет продавать и в Европе, и, и в Азии и так далее. Но с учетом вот, логистических составляющих, затрат, Конечно же, это невыгодно. Скажем, мы просчитывали продажи так, на экзотических рынках в Юго-Восточной Азии. Доставка одного автобуса или троллейбуса – это порядка 30-40 тысяч долларов. Вы можете себе представить, какие это… 50 тысяч плюс 30 тысяч. Так точно, входят, да. Да. И, да. И, то кто снова невыгодно там купать. Нет. Понимаете, зачем… Вот сегодня мы говорим о определенной… І структурі, от... що у вашої корпорації тепер є величезні проблеми насправді, <салки> безусловно. безусловно. От ми про це говоримо безусловно. і це сталося через введення Росії утилізаційного мету. Ви говорите про те, що є складності тепер з ринками збуту в ви кажете, в Європі, а яким європейським країнам ми продавали. Ви знаєте, eher, значить, я вернусь. Бо inadvert... там ви конкуруєте з, з Мерседесом, як мінімум я, з корпорацією. МАН. Я, я, я вернусь к eher, значить, Речь же, наверное, идет о следующем, что мы не находимся в каком-то безвоздушном пространстве. И то, что делают, или те меры защиты, которые применяются и в России, и в Европе. Вы знаете, как только из Франции попытались перенести автомобильный завод, Сразу же им был выделен там, транш государственной гарантии на 5 миллиардов долларов, евро. И таким образом сохранились там буквально небольшое даже количество рабочих мест, половиной тысячи рабочих, но оставили и так далее. Это все позволяет э, сохранить объемы. Объемы ⁇ это себестоимость. Поэтому для нас, когда у нас уходит Россия, когда у нас э, и так далее и тому подобное, вы входите восьмой союз, то Россия, Белорусия, Безусловно. Это для нас ведет к чему? Что растет себестоимость продукции, нам надо сокращать рабочих, как правило уходят самые лучшие и так далее и тому подобное. Поэтому э, с точки зрения э, вот этих всех мер и отсутствия поддержки на внутреннем рынке, конечно же, это катастрофа, которая приводит к тому, что... Э, Значит, предприятия необходимо останавливать, тому що вони не конкурентно способны. Ви працювали фактично тільки на цей ринок? Ну, левого участка, ви згадали? Так, Пос... да, последние 50%. два года ми работали на это. А рынок. як довго ви укреплювали свої позиції на російському ринку? Зважаючи на те, що у них свій є автопром вы і знаете, тому свій автопромі? Так, вийшли на російський рынок буквально в 2003 году, поэтому це порядка уже 10 лет. Що ви туди продавали? Автобусы, автобусы. Тобто, маленькие, эти Богданчики, Человек. Да. Ну мы, э, хотя начали... они все Богдан да -да -да. Мы начали выпускать автобусы э, большие, автобусы Богдан только с 2008-2009 года. После того, когда мы перенесли производство э, в Луцк, на месте несколько слов, чтобы вы тоже так сказать Я э, разобрались. Раз в историю Луц... корпорации больше знаю. Ну, в Луцке э, был завод по выпуску э, Луазиков. На месте этого завода мы построили завод по производству автобусов и троллейбусов. И вот в 2008 году он был запущен. Из 2008 года мы добавили к нашему модельному ряду, к маленьким вот этим вот, скажем не маленьким, а это называется, малому, к малому классу, добавили особо большие и большие. Поэтому сегодня мы там производим автобусы от 6 метров длиной до 20 метров длиной. Но опять же, возвращаюсь вот с точки зрения... Как, или, когда нас узнали, це где-то 2003 год, несмотря на те, що производство больших особо Ну, Про ваше тепер після Євро 2012 за кордоном знають. Не знаю, чи вам доповідали, що ті, хто приїжджав вболювати, складали цілі пісні про ЄЛО-маршрутка, маючи на увазі от продукцію вашого заводу, Богдана. Але ми зараз не про це, не, не про гумор, а ситуацію, в якій ви опинилися, ви самі говорите, що вона важка. Дійсно, коли Росія впроваджує. Утилизационный сбор, вам нужно куда-то идти своей Какие выходы вы видите на сегодняшний день? Ну, вы знаете, моя глубокая убежденность, что говорить только об экспорте, как о какой-то парадигме развития производства достаточно, наверное, сложно, потому что любая страна особенно в кризис и давайте не будем закрывать глаза сегодня и в европе кризис и собственно китай сегодня даже говорит о том что у них снижается темпы роста э, экономики поэтому э, мое глубокое убеждение что государство должно защищать свой рынок то есть его надо и своего производителя поэтому найти здесь внутренние резервы и я ничего не хочу сказать про своих коллег, которые там производят и в Беларуси, и в России технику, но э, все-таки э, надо отдавать предпочтение на внутреннем рынке э, отечественному производителю. Скажем, в России тоже вот помимо так сказать, вот одной из мер защиты, э, если российское предприятие на тендере, который проводится э, государством, может давать цену до 15% выше это законодательно закреплено, и так далее. И тому подобное. Поэтому в принципе развитие собственного рынка, а вы знаете, это не секрет, что порядка 85 парка автобусного у нас изношено. Да, в Киеве там идет замена, однако по другим городам, ну и города Евро тоже получили определенное количество новой техники. Поэтому если взять вопрос, связанных с, со школьными автобусами, если взять автобусы, связанные с пригородным сообщением, если говорить о, о значит, учете необходимых изменений в экологических нормах, идти на евро 3, это евро 4, это, на ну, рынок. Это я, вот, безусловно, мы должны об этом говорить. И значит, помимо защиты рынка, нужно его развивать и отдавать предпочтение ну, при защите... Сказать, что э, украинский отечну. рынок э Не маленький, це нічого не сказати. Насправді, якщо брати конечно, до уваги потреби конечно, міст українських конечно, конечно, забезпечені громадським конечно. транспортом, автобусами, тролейбусами, трамваями, то ясна річ, що там потребує заміни левова частка того рухового складу, Absolutely. який є, але з іншого боку. Места, ну, при нашем складе экономики, яка НАТО централизована, мест просто можно не выстачать и коштевно, закупивли, не выкидывая здесь, здесь все, все, что, все, что называется, надо считать. И не обязательно у нашей, еще раз, мы, знаете, были где-то здесь первые компании, которая в 98 году сделала первый автобус, и за нами пошли, вы знаете, сегодня более 10 предприятий в Украине выпускают автобусы. Значит, и причем они продаются тоже, и, скажем, до сих пор продавались и в России и так далее. Не только мы одни там представлены. Но здесь надо все считать. Насколько выгодно государству либо там какие-то дотации по безработице платить, либо вот эти деньги инвестировать в это же, развитие урядов программ безусловно я хочу сказать что и программы в общем то есть и они правильные Это программа развития электротранспорта и программа там целый ряд программ единственное что вот когда доходит в речь до выполнения то вот появляются те проблемы которые до сих пор не остаются у нас не решены опять же вот этот вот Развитие собственного предприятия, занятость людей должно стать в, во главу угла, и это позволит решить многие вопросы. Потому что вот сегодня говорят, почему мы берем, скажем, какие-то БУ, скажем, технику? Потому что она стоит дешевле. почему дешевле? Потому что э, очень много льготников. Вот это же вопрос, скажем, там, монетаризации льгот. Это тоже из, то, что позволяет развить и сделать это же правильный... Абсолютно. Это, это позволяет, но это позволяет запустить процесс. Это позволяет развить бизнес. И тогда, извините, это и налоги, это и рабочие места, и, и, и правильные вещи. А нет, что, знаете, казалось бы, купил за 10 тысяч б.у. автобус, потом тебе стоит э, огромных денег их содержание и так далее. Плюс экология, плюс аварийность, плюс э, прочие но, вопросы. есть сколько, сколько на ходу ваша продукция термается? Ну, вы знаете... Это же а, есть вопрос до якости, ну, в частности. Мы уже от России идем. Я вам хочу сказать, что... А ми свої гарантійные там ми про, про здоров'я вашого підприємства зараз говоримо. Ми про Росію вже не говоримо. Я зрозумів, що ви це не сприймаєте як війну, а як даність. Ну і від якої вже нікуди не поняли. Я вважаю, що такі міри, як Росія прийняла, треба приймати Україну. Я считаю, що тобто, захищати свят. Абсолютно треба захищати ринок, создавать условия для производства, создавать условия для создання тавтология, нових рабочих мест. И развивать автопром, это интересный бизнес. Он, еще раз говорю, когда, э, э, возвращаясь уже к истории, э, в Индии не было автопрома, в Китае не было автопрома, в Малайзии не было автопрома, в Украине было все. Автопромцы это показник здоровья абсолютно, заголовок. Абсолютно. Так я могу с вами поговорить Абсолютно. Значит, и эти автопром сегодня уже начинают, знаете, как э, что называется, покормил корову, и потом она дает молоко и начинает кормить всю семью. Я питання якості все одно не випущу з русский зрити. Э... От подивитися на ті от самі маршрутки Богдан, да? які їздять, оскільки вони здатні проїздити по наших дорогах. Ви знаєте, ви бачите і стан цих маршруток іноді страшно тепер заходить. Я вам Хоча хочу, здається, не я, так зовнішні. Я, я вам хочу сказати: то, що ви бачите, це вже маршрутки, які по 5-8 років. Сдавался бы, это богат. Ну, для маршрутов, когда, это же не секрет, вы посмотрите, в каких условиях они эксплуатируются. Но я бы хотел бы, вы знаете, сегодня мне говорить о том, что корпорация «Богдан», раз вы уже, так сказать, все-таки конкретики, выпускает маршрутные автобусы, это не совсем, скажем, не полностью правильно. Я хочу в качестве примера, для нас было большой, так сказать, гордостью выиграть тендер на поставку троллейбусов и в Киев, и в Крым. И на сегодняшний день, вот вы сказали про Елову маршрутку» и песни болельщиков, то в Крыму, я не знаю, насколько, как мы повлияли именно вот наша продукция на количество туристов, но люди предпочитают приобрести билет в троллейбус, добираться из, с вокзала с Симферопольского в Ялту с телевизорами, с мониторами, с кондиционерами и так далее и тому подобное. И это действительно, вот это стало уже визитной карточкой Крыма. Так, действительно, вы имеете рацию, но, снова повертаючись до вопросу якости, або, можливо техничного технического супровода. посмотрите на Киевские улицы, там, где ездят и ваши троллейбусы, и трошки другие троллейбусы, которые выпускают, там, Львівський, скажем, автобусный завод. Ихний стан, Чи готова ваша корпорація потім надавати Давайте підтримку технічно? Ви знаєте, ми слухайте, я виходжу на вулицю, я бачу новий, здавалося, б, тролейбус, якому, скажімо, вибили вікно. Що робить там тролейбусний парк в столиці? Це, це столиця, це обличчя фактично України. Я не кажу вже про периферію, що там провінція відбувається, заварюють просто залізним листом вікно, фарбують в чорний колір. Я я с вами повноважу. Проблеми немає. Тобто Здесь тут питання підтримки технічної це без сомнення, і то, що. Что... Нужно нести ответственность и гарантийную ответственность и значит, обязательства по значит обслуживанию. Все это те вопросы, с которыми мы работаем. Но тут вопрос и культуры, в том числе, элементарной культуры. Знаете, для того чтобы в квартире было э -э. Типа, значит, или, значит, в комнате было чисто, там надо сначала не садить. Поэтому, поэтому когда вас, вы мне ци говорите ци ци о том, инша, что выбита из цикла. Ні, ну це питання взаємодії виробників і там міської влади. Наскільки вони готові співпрацювати? Звичайно, Але це інша тема. У нас вже немає. я, я, не я маленька, буквально. Пане озвичайно. Олеже, просто немає ми молода корпорація. безумовно, нам треба зберігати лицо, щоб покупати нас постійно. Звичайно, зичимо вам успіхів. Дякую. Не потоніть на цьому ринку в таких складних умовах. З вашою допомогою. Олег Венерчук, президент корпорації Богдан, був у програмі Своя справа на каналі Бізнес. Побачимося завтра о 21.30.